Я приехал по своим вопросам, а тут он уже ТЦК вызвали и пытается меня тут уже каким-то боком прицепить ТЦК. Обычным. Что они там делают? Туда вот, эти товарищи. Все, вы переверили все. А не надо меня переверять. Вы переверяете тех, кто мне газ отключал. Она напишет, я распишусь. Зачем паспорт и код? Зачем? Я буду. Она напишет, я распишусь. Ну все. Я не буду никакие документы никому предоставлять. Я Людина Максим. Загласно статті 6 загальної декларації з прав людини, кожна людина, незалежно від її місця перебування, має право на її визначення права собі. Це ваше право. О, згідно права на даного мені, я заявляю. мій правий статус людина. В статусі людина. Людина Максим, так і записуйте. І людина Максим, так і записуйте. Що там ця ТСК-шна банда діляється? Мы с вами заявление принимали, что там у вас было. Пошкожение газовой трубы. Написали заявление, написали участковые, да? Да, ну, газовое приехали на выход. Ну, смотри, вы вызывали, получается, на вас вызвали, вы набрали заявление, боясь, соседи так долго, опрашивали, что там было. Просто обратили. Приехало, три или четыре наряда сразу на людей. А? А, Заявку порядка.